Кацураги, это я. Я уверен, что ты прослушаешь это сообщение. Особенно после того, как я доставил тебе столько проблем. Извини. Ты дорогой извинения, и Рицука тоже. Кацураги, истина рядом. Не сомневайся, иди вперед. Если я вдруг увижу тебя вновь, я скажу слова, которые я не смог сказать 8 лет назад. Пока.